Так, задача зайти в ближайшее время, дойти до 2450. Если дойдем, то продолжим. Если... О, еще один алехинец. Где вы раньше были, друзья? Где вас носило? Так. Ну и что, продолжим дискуссию? Опять? d6 сразу. d6 это опять e6. Ходим. Пока d4. И сейчас будет ловушка слон d3 с матом. Зевнет, ферзь h5 и мат. Да блин, ну такая надежда всегда в этой позиции у меня. Ну блин, ну почему? Обидно. Ну что, сгрыз, наверное. Так, конь f3 это e4. Наверное, конь c3 надо ходить. Конь c3 надо ходить. Видимо, коня вывели. Все равно у него сдвоенные пешки. Это уже хорошая компенсация. Вот. Что-то можно даже конь d5 закинуть ему. Или просто развиться, или слон g5, или конь f3. g4 это жестко как-то. Можно еще a6 с той стороны немножко прощупать, да? Конь d5, e6. Взял. Ладно, надо развиваться. Так, бьем здесь. Так, слон g4. Что это за ход? Можно h3 просто проверить. Слон h5, может быть, даже g4. Скрипит потертое седло. Так, кстати, а6 ход уже у меня есть хороший. В этой позиции там же слона нет на c8. Давайте а6, если конь b4, может быть даже аб. И на конь d3 просто срубил, и там новый ферзь. Жестко так. Он поэтому взял, но здесь ферзь а4 какой-то ход интересный. По-моему, занятный ходец. Ферзь d7. Ну, можешь накинуть там конь d5 куда-то. Хочу тактику вкусную. Вкусную тактику хочу. Так, а вот это ресурс e6. e6. Везде у него все ходы есть. Конь d5 сбил, конь ушел, взял на e5. Ну, как-то маловато. Ну ладно, давай хоть что-то надо взять у него. Откуда? Из Чехии. Сейчас придумаю, что так. У него плюс 2 лишних пешки, но одну-то я точно какую-то отыграю. Вообще, мне бы хотелось выиграть фигуру. Допустим, ну так уже сбил, да, вилочка там какая-то. Сейчас начнется жаркая пара. Так, слон f5, e6, слон e6. Похоже, это срабатывает. Стоп, он же может просто съесть. Ферзь h6. Король f7. Так, ну-ка, ебло почеши. Так, давайте слон f5, ладно. Ферзь f5, ферзь c6. И там что-то я должен сожрать назад. Вот и смотрим. Если сюда, то может быть где-то шарахнуть, да, но там с шахом. Что-то все не идет никак, да? Минута 20 на минута 20. Так, c5 ферзь. Так, конь c7. Так, конь g5, может конь g5. Или просто холодная рокировка. Рокировка. Хочу сюда. Так, нет. Я же развязался, хочу конь e5. Блин. Коня убил. g6. Так, конь f6, ef. Конь c7. Так, ладья d1. gf. Конь f6, ферзь f6. Так, еще что? Ферзь a6. Блин. Так, fc5, ферзь d5, слон e4. Слон e4. Так, 50 секунд быстрее. Так, а может в наглую здесь постоять? Какая разница, пошла сюда пешка или нет? А какая разница? А мы здесь постоим. Ага. И сейчас c5, кстати. О! Коня же защитил слоном. c5, ферзь взял, шах, король d8. И конь a6, вилочка на ладью и ферзя. И ладья с шажочком выходит. Да, конь... Как он это понял? Просто гениально. Как он понял, что я туда иду? Как он это понял? Блин. Ну как он это понял, вообще не понимаю. Но если я это понял, то он это понял. Шах. Ну это такое себе, но шах. Ой, ферзь. И взял коня. Такое себе, но вот на цветноте хоть что-то нашел. Король пока у него страдает. Сюда.
Слона не отдам. Так, 20 секунд. Сюда вышел, давай слону вышел. Борьба, борьба. У него по-прежнему 2 лишних пешки, по-прежнему ничего не зевает, а? Но сейчас будем отжирать назад. Все, что пропито. Так, сюда. Так, ладья 7 сейчас ходим. Начинаем и так. Шах, наверное, есть смысл дать, чтобы он рокировку потерял. Я уже не помню, была у него рокировка или не была рокировка. Давай сбил. Давай сюда. Сбил, я сказал. Шах. Так. Так, 8 секунд. Нет, он очень быстрый. Не получилось. Очень быстрый в конце. Да, вот такие пошли 2300 нынешние. Фиг обыграешь в таком стиле. Защищался слишком мощно, я бы сказал. Я, конечно, это совсем уж попер на него так, что там, знаете, в отчаянную просто атаку. Выиграно было где-то. Да. Вот эта позиция. У него 2 лишних пешки, у меня +2 оценка. G4 надо было играть. А, я еще ж коня этого на F3 допустил на размен. Вот, по-человечески это красиво, а компьютер пишет, что ты идиот. Это ошибка. Ну, слон F5 не ругает хотя бы. Маркировку ругает. Ну да, здесь я согласен. Надо было, наверное, G4 все-таки пойти. Коня, видите, поменял он мне. Ошибка. Конь F6 был ход. А, просто съешь и пойди сюда. Ну, мы играем красиво, да, слон E6 зато. Конь D7, оказывается, это ошибка. Надо было бы B4 почему-то ходить. Это ошибка. Так, нормально. Конь F6, да. Ну, хотя бы на какой-то эндшпиль перешли. Вот этот, по-моему, хороший у нас эндшпиль-то. Блестящий ход, да ладно. Не, ну, по-любому, если бы соперник не делал блестящие ходы, то у него бы просто не было бы шанса. Поверьте, здесь была такая напруга, что я не знаю, как он это выдержал. Ну, здесь у меня не очень хорошая позиция, да, там на F2 висит. Ну, ладно. Да, вот такие нынче чехи. Ну, что там, партиек сколько сыграть еще, я не знаю. В общем, толку особого нет в плане набора рейтинга, там, в плане каких-то веселых партий, да, что-то есть.